Че, пацаны, привет всем. Заморочился я с вот этими железяками. Фиксаторы замков. Как их еще называют? И обратный замок. Петля. Каждый называет их по-разному. Суть в чем, короче, старая корыта, эти писки, стоны, звоны, вот этого всего надоели до безумия. Кто-то выходит с положения, покупают резинки. Попробую показать, да. Вот сюда покупают резинки, ставят, хватает ненадолго. Двери дрожат, там все это дела, как бы не очень комфортно ехать. В принципе, как вариант, долго думал, изучал разные замки подобных автомобилей компании General Motors. Там конкретно вот эта железяка Lanos рулит, да. Заехал сегодня, купил, в принципе, цена вопроса 50 гривен. Я вам скажу, нормальная тема. Вот эти все резинки, выбачайте за ненормативную лексику, это дрочь. Вот. Значит, подпилился я. Да, все сделал. Ребят, обратите внимание, из моментов, кто будет переделывать, посмотрите на состояние ваших петлей на машине. Желательно люфтов, чтобы не должно быть. Иначе вся вот эта затея, оно не имеет никакого смысла абсолютно. Не, ну на какое-то время хватит, я думаю, и будет держать, кстати, нормально. Вот, поэтому давайте посмотрим, что у меня с этого получилось. Угу. Вот у нас деталь ГОСТовская, Lanos AVL. Вот, называю я ее фиксатор замка. Каждый назовет по-своему, повторюсь, название их просто, блядь, космос. Это Lanos. В сравнении возьмем нашу пилевскую, да. Это какая-то петля. Да, это я уже подматывал эту изоленту. Повторюсь, в дверях нету зазоров, нету в петлях, дверь не гуляет, выработки нет. Все, блядь, заебись. Вот подматывалась эта изолента, и все равно ты едешь. Бывает нормально, а бывает ну, такая параша, короче. Это не первый мой и не последний, я думаю, Opel. Их было до меня 4. Все они сопровождались характерными такими недостатками. Это скрип сцепления педали. Блять, не отнять это у Opel. Это смазал, помазал, замазал, залил масло. Ребята, чуть-чуть будет работать, все равно будет. Да, вот такая вот фигня. И вот с замком. Выработок здесь, ребят, здесь нет выработки, они состояние новых. Вот. Ну что, попробовал я тут болгарином поработал. Нормально получилось. Для сравнения мы прикинем. Я снимаю на фронталку. Не знаю, как оно там будет. Видно, не видно, но попытаюсь. Вот, короче, так оно у меня получилось. Вот. Подпилил, запилил. Вот приставлю я, которая была. Вот так. Вот так. А теперь родную мы поставим. Ну, примерно вот так. Угу.
Вот так оно примерно все выглядит. Ой, бля. О, выглядит. Скажу, закрывается бомба. Бомба. Попробую показать. Как вот так, наверное. Ой, как же ж тут поймать так, что... Короче, дверь в зазоре. Особо душить дверь не надо. Не скажу, что усилия нужно прилагать. Отлично. Чувствуется жесткость. Глухота двери. Закрывается как, ну, блин, нормально. Вот. Поэтому возьмите на заметку. Ничего не стоит. Я потратил на это все дело не более, да, ну, 15 минут в принципе. Все стало, пожалуйста, все работает отлично. Пользуйтесь, используйте, пока есть возможность. Вот эти резинки а-ля презервативы на фиксаторы. Ребята, не ведитесь на эту шнягу. Это, блядь, разводняк. Знаете, ну это... Ой. Предлагает рынок много всякой ерунды. Зачем? Вот они придумали резинки, а я придумал вот эту штуку. И кто будет дольше ходить? Кусок металла, который плотно заходит в замок. Либо это резинка, которая, да, она одевается. Вот они там, он показывает видео, и мы одеваем сюда эту резинку. Короче, дверь там, сука, ну все там восстанавливается до, блядь, до безумия. Да. Поэтому я попробовал, у меня получилось. Были варианты подороже, кстати, скобы. Вот он мне предлагал по 50 гривен, а я взял по 30. Две. Ребят, две штуки. Я у него сторговался за 50 гривен две. Понимаете, ни о чем. Вот, поэтому попробуйте. Делов, болгарка, круг зачистной. После каждой зачистки примеряете в замочную скважину саму скобу. Ну, это чтобы красиво все заходило. Можно, конечно, где-то там и провтыкать. Вот. Ну, поделился с вами. Фото будет, сделаю, как оно стоит здесь и так далее. Вот. Блин, нормальная тема. Ну что, спасибо, буду пилить вторую дверь. Да, он стоит в гараже Приора, надо делать. Задолбал этот Жигуль. Ну, суть не в этом, ладно. Все, пацаны, занимайтесь. Уважайте друг друга. Последняя ситуация для меня очень такая печальная, можно сказать, с Коляном. Блять, размен на 300 зеленых рублей. А как человека поблять? У меня эмоции, я не могу просто по-другому как-то высказать. За 300 рублей сотни в деньгах, а в отношениях друг к другу, наверное. Вот. Поимел дома проблемы. Не машина, не. Поимел дома проблемы.
из-за, блядь, этого, как он там, продавец штучного товару, да, чи як там кажуть, ругаться не хочу. О. Был бы он тут, где-то отсюда. Не, ну мы поедем в Житомир, я отвечаю. Вот. Надо наказать человека. Колян даст добро, и мы соберемся. Поэтому всем мирного неба, не ругайтесь. Продолжу работать, с ночи устал, да. Поспал там 1,5 часа. Нужно работать. Ладно, всем удачи.